Со времен Советского Союза. Привет вам. Настроение? настроение прекрасное, боевое, так сказать, как у вас. Вот это правильно. Ну а что Нормальное настроение. Это прекрасно. Вы из Беларуси? Да, я из Беларуси. Я из России, ужкин Я из Как как? Витебск. А город-город ну, в... город ну, Витебск. Ну почему же не ли знаю? Ли? Кто же не знает город Витебск? Ну я не знаю, но многие не знают. Да ну как это так? Ну что вы? ну со что? Со Средней Африки не знают же. А, Средней Африки что? Со стран Средней Африки. Витебск это в Беларуси, ну зачем вы меня обманываете? Нет, ну конечно, ну. я имею в виду, кто не знает со стран Средней Африки, вот в чем. А, ну наверное кто-то. Уже города, города не знают. Ну, конечно, нет. Я тоже не Я знаю. Не знаю. Я, тоже не... Россия, а? Я тоже не знаю городов в странах Средней Африки. Я знаю, ну так, немножко. Ну а вы откуда? И город герой Белгород. А вот это хорошо. Ну, город как город, древний, так сказать, город Руси. За... Нет, восточные, восточные заставы э, князя Владимира. Ой, да ладно, да, да, давайте мы уже не будем утопля, утопляться вот в эти царские времена, хорошо? Какие царские? Давай, ну, давайте, князь Владимир царем давайте, не был, давайте, что вы оставьте, оставьте, прекратите. Давайте, давайте лучше топимся в время. Давайте, давайте, вот э, у нас тоже, кстати Давай. говоря, времена царские, э, скажу вам честно, царские. Сказал, вы че? Ну как, посмотрите, у вас 30 лет, у нас 25, разве не царские? В смысле, у вас тридцать? Я не понял вас. Ну, цари, вот у вас 30 лет на троне сидит. Наш двадцать. У нас 20. У вас нет царей. У нас есть президент. Так какой же он президент? О а чем вы, царю? Ну ладно, хорошо, царь. Ну, разве президент может 30 лет сидеть? Нет, а вы же а вы да? А? А вы с да, ну так я монархист, потомственный монархист, я бы сказал. И я приветствую, так сказать, монархию в России. Это, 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 это же вы там ходите... Никаких, на... никакие, никакие... А что а такое монархия? Ну, единоличное правление, наследное. Вау. Разве нет? Откуда вы... Откуда вы все это знаете? Да, в газетах прочитал, в «Правде» писали. «Правде»? А у вас еще Коленька. У нас-то хоть Коленьки нет, а у вас Коленька. Вы вообще образец. Коленька? Коленька. А, ну понятно. Вы не знаете. Я не образец. Я не про вас лично. Вы, конечно, образца не дотягиваете немножко. Я про страну вашу великую. Я не могу никак дотягиваться. А чего так? Ну, ну, не похож. Мозгишки скводненькие. Возможно. А вы на кого учились? Тракторист. Ну, прям как царь, батюшка. Ну да. Ну так а ж, в замы пойдите. Или извините, пускай не берут в замы. А смотря куда. Вообще я хотел стать, знаете, как вам сказать? Господи, Валферомон... Нет, я, короче, хотел стать всегда быть актером. Вы вполне соответствуете. Знаете... А как, то, знаете, да, а, а как, -то а как, вы так определили? Просто в любую роль вписывайтесь с полоборота. Хоть тракторист, хоть исследователь Центральной Африки, да, хоть избиратель да. царя, батюшки. Прям в любой образ ходите с полоборота. А как это вы так определились? Да видится мне, видится, знаете ли. Нет, ну как видится? Но, но вы же на то основываете? Ну, конечно, на систему Станиславского. Помните, он говорил, не верю. Я вам верю. Я как почетный Станиславский Белгорода авторитетно вам заявляю, подходите. Да, уж... Да уж что. Да. Не клеится с не, не клеится да. с вами разговор, да? Да нет, нет, почему клеится, клеится. Хотите, да. Хотите, дам вам парабеллум, будем отстреливаться. Э -э, как, каким пробелом? Не проблема, парабеллум. Э -э, знаете, я, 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 в тюрьме сидел много лет, не, не, пойму этот сленг. Это не сленг, это латынь. А латынь, ну ладно, ну, что вы имеете в виду? Пара белым. Готовься к войне, значит. Где война? Где война? Где война, где вы? Согласен. Тут абсолютно несовместимые вещи. Тут с вами и не поспоришь. Хотел вас в армию позвать. Да вижу, не потянете. В смысле, в какую армию? Не понял. В, в белорусскую. В какую же еще? Это ж союзная нам армия. Или вы так и считаете? Вы не хотелось бы да, посылать никого. Слушайте, а вас зовут не Роберт? Нет. Нет? Точно? Это не вы? Нет. Вы не итальянец? Подпольный? Илья. Илья. Вы не подпольный итальянец? И, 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 Илья. Меня зовут. Илья. Илья, значит, да? А? Илья, значит. Так это вы, а это вы в августе в воду гадите, да? А -а -а. Понимаю. Что, вы не знали? Да я думаю, почему в бассейн не зайдешь? Как только август начинается, сразу тут Илюха приходит. Что-то ты, Илюша, замерз. Замерз. О, отмерз. Отмерз, Илюша. Да не, не замерз. А учились-то где, Илюша? трактористом. Это вы говорили, вы что работаете трактористом, а учились на кого? Мы же говорили, на ну, тракториста учился, работаю тракторист трактористом. Скажи 300. Не, не могу. Понимаю, понимаю. Ваши такие прикольные, блядь. Ну ладно, хорошо. Ну, я скажу 300, отсоси тракториста и что? Ничего. Ну, ну, ну хотя, хотя, может быть, у вас какие-то другие шутки. Какие тут шутки? Это просто предложение деловое. Какие тут шутки? Деловое предложение, okay. Илюха. Ну, 300, говорю. Ладно, что, Илюшка, может, ссылки в армию? Нет, нет, не, ну, 300. Говорю. Ну, 300, 300. Ты уже, мы уже обсудили этот вопрос и перспективы этих. все. Эти нет, перспективы нет, нет. обсудили. Ну, неинтересно повторять, повторять, так сказать, <с предложение <с это нет, уже не. Нет, нет, ну, а что ты меня обиделся, я по Разве похоже, что я обиделся? Да хрен его знает. Не, не, не. Я со всей душой к тебе, Леш. Со всей душой. Со всей моей широченной армейской души. В армию только ты вот не хочешь. Чем мне интересно расскажешь? В армию тебя зовут, а ты все по трактористам. В, арми в армии? зачем? Зачем? Святая обязанность каждого гражданина Республики Беларусь защищать свою родину. Так я уже, так я уже защищал. Защищал. От чего ну? ты, защищал? Блядь, ты чего а защищал? Вот я тебе предлагаю защитить Россиюшку. Может, в союзном государстве да живем. это так, высера. Понятно. Не хочешь, как хочешь. А тут все-таки, ну, а, а, все а, все а тут, а тут все-таки, а тут все-таки Илюшенька, а тут все-таки четыре тысячи рублей на кону. Четыре тысячи рублей? Ну такая что? Ну сорок тысяч баксов. Так пошли вместе. Так я в армии. Куда же мне? Еще раз пойти? Из армии в армию? То есть я пойду в белорусскую, а ты в российскую? Или как, по-твоему? Покажи, покажи сейчас удостоверение. Автомобиля. С чего это вдруг? Ну, покажи. Не. Ну, ладно, хорошо, покажи удостоверение. Не. Ну, могу не показать, не могу? да. Могу, могу шеврон показать тебе свой. Устроить. Ну, ты можешь на Нет, шеврон тебя мой устроит. Шеврон ты покажешь своим подписчикам. Покажи, покажи, Подписчики покажи, у меня покажи. вся родная страна. Те 140 покажи, миллионов. Покажи, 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 Скажи 300. 300. Ну, это сил 300.